Чем больше я трачу, тем больше наслаждаюсь. Чем больше наслаждаюсь, тем больше я получаю. Обнаружил у себя такой детский страх, а еще от папы, что когда я тратил деньги, папа говорит: куда ты столько денег потратил, ты что, не будет денег вообще? И я жил вот до 45 лет с ощущением, что даже 100 рублей потратить, это я слишком много трачу. Яблоки купил, думаю, блин, какие-то дорогие, можно было дешевле. Все время с ощущением, что я слишком много трачу. И сейчас я поменял этот постулат на постулат: чем больше я трачу, тем больше наслаждаюсь. Чем больше наслаждаюсь, тем больше я получаю. Чем больше получаю, тем больше я наслаждаюсь. Чем больше наслаждаюсь, тем больше я получаю.